Полученную массу опускаем в сладкую горячую воду в пропорции 2 банана на 250 грамм воды. Пить смесь немножко охлажденной, теплой. А также деткам так само можно нарезать редьку маленькими кубиками, положить в кастрюлю, посыпать сахаром, запекать в духовке в течение 2 часов, процедить, кусочки редьки выбросить, а жидкость слить в баночку, давать ребенку по 2 чайные ложки лекарства 3-4 раза на день, перед едой и на ночь перед сном. Если у вас появляется насморк и нету температуры, значит можно взять обычную горчицу сухую, какая продается в магазинах, насыпать ее в носочки, надеть на ноги, сверху одеть другие носочки, чтобы горчица не просыпалась. И так походить 2-3 дня, насморк